У нас обзор на два топовых пульта: Radiomaster TX16S и TBS Tango 2. Приступим. Значит, Radiomaster TX16S и TBS Tango 2 оба выполнены из резины, отлиты, очень аккуратно. Radiomaster не поскупился на мелкие детальки, надписи и разные цвета. TBS Tango в этом плане немножко поскромнее, поминималистичнее в плане дизайна, но при этом TBS явно не поскупились на количество резины. Спасибо за просмотр. Дальше больше.